Вороны являются загадочными созданиями, ставшие символом мести. Эти птицы не просто запоминают лица, но и хранят обиды годами. Исследования показали, что вороны способны узнавать людей, причинивших им вред, даже спустя 17 лет. Вороны передают информацию между поколениями, предупреждая своих сородичей об опасности. Их коллективная память превращает обычную птицу в существо с почти человеческой способностью к осознанному воздаянию. Если однажды вы обидели ворона, будьте осторожны, он может помнить вас дольше, чем вы сами.